хоть проверьте, но вчера приснилось мне, будто принц ко мне примчался, а умчался не на мне. Добрая фея! Здравствуй, дорогая крестная! Тебя уже выпустили? Да, только никому не говори. Ну, соскучилась, пойди по крестной за 15-то лет. Ну давай, моя любимая песня. Добрыжок. Давай, добрыжок. Давай, пой, добрыжок. Добрыжок, пой давай! Добрыжок! Но я не хочу петь. Ах так? Пой! Но я не хочу петь. Крестная, я опоздаю на бал. Иди, я тебя что, держу, что ли? Но как я поеду? А, да. У тебя есть тыква? Есть. Выкинь, я думаю, чем воняет. Так, но тыква это все фигня. Главное на балу это бальное платье. Но у меня есть только старое мачехино платье. Пойдет. А сейчас тащи хрустальную люстру и суперклей. Будем делать тебе туфли. Но у меня столько работы. Я сделаю всю работу. Что надо? Злая мачеха смешала мешок пшена и мешок гороха. Хорошо, съем. Что еще? А еще она смешала селедку с молоком, чтобы у меня и в мыслях не было поехать на бал. Слушай, вот у тебя злая мачеха. Прям как добрый жук. А что ты не убьешь ее? Но как? Вот тебе волшебная палочка. И когда она усынет, надо сделать вот так. Надо сделать вот так, вот так, вот так, вот так. И только потом уже вот так. И вот уже отсюда контрольный вот так. На. Спасибо, добрая крестная, но я поехала на бал. Поезжай, но помни, ровно в 12 раз ты страшнее, чем все девушки на балу.